Харе Кришна всем, кто любит аккумуляторные батареи. Сегодня будет чудо-видео о том, как заряжать кальциевые батареи, то есть батареи типа кальций-кальций. Так сказать по просьбе зрителей, потому что пишут в комментариях, информации много, а как последовательно заряжать аккумуляторные батареи типа кальций-кальций, непонятно. Так вот, сегодня, чтобы было понятно, немножко все это обобщим. Сразу скажу, что зарядов, способов очень много. И они разные, и каждый имеет свои плюсы и имеет свои минусы. Какой выберете вы, зависит, соответственно, только от вас и от типа вашего аккумулятора. Ну а сегодня несколько способов общеперенятых осмотрим. А потом я расскажу, как же все-таки стараюсь заряжать я на своем опыте. И у меня, скажем так, немножко своя методика. Для начала, что относится к батареям кальций-кальций? Это наливные батареи, то есть ВЭТ, они могут быть с пробками, могут быть без пробок, необслуживаемые или малообслуживаемые, но это наливные батареи. Второй тип EFB, те же наливные батареи, но усиленные. С ними есть некоторые нюансы при зарядке. Они по зарядке не сильно отличаются от наливных, но немножко отличия там есть. IGM аккумуляторы. Тоже кальций-кальций, IGM и гель. Объединим их в одно целое. Так вот, IGM и гель вообще заряжаются по-другому. Все эти батареи кальциевые, но на всех трех типах, скажем так, немножко отличается заряд. А по IGM и гель заряд отличается очень сильно от наливных. Но сегодня будем рассматривать чисто наливные на первый раз. Ну а на второй рассмотрим, как заряжать IGM и гель. Но для начала надо разобраться, что это за батареи, потому что не будет понятно, почему же они так хитро заряжаются. Так что сегодня кальций-кальций наливной. Самые простые батарейки, которые чаще всего встречаются. Итак, начнем заряжать. Тут надо сразу сказать, что кальций-кальций батареи, они уникальные. Так вот, если вы их разряжаете до напряжения, здесь нарисуем ниже, 12,1 вольт, с ними могут возникнуть проблемы при заряде. Поэтому батареи кальций-кальций, в общем, как и другие любые батареи, даже если они не кальциевые, а гибридные, разряжать ниже, чем 12,1 вольт без лишней надобности не надо. А вот если надобность есть, разрядить ее, допустим, там до напряжения 10,5 вольт, емкость там проверить или поремонтировать ее, то, в принципе, без проблем можно и разрядить до 10,5 вольт. Потому что частенько в интернетах рассказывают всякий бред. Мол, если кальциевая батарея разрядилась до низкого напряжения, то вы уже ее больше не зарядите. Она потеряет 50% емкости, ее только выбросить. В общем, все это ложь, все нормально заряжается. Кальций, не кальций, все заряжается. Никакого сульфата кальция там нету. Ну, вернее, нету с ним проблем. Вернее, проблемы есть, но они решаемы. И решали их еще в 70-х годах. Поэтому сульфат кальция это не беда, это все поправимо. Ну а теперь давайте самый простенький способ заряда аккумуляторных батарей рассмотрим. Я его нарисовал на втором месте, хотя надо было, конечно, на первом. Хорошо, вот этот вот способ. Самый простой. Ток ставим 10% от емкости. Допустим, для 60-амперной, самой распространенной батареи, это будет 6 ампер. Ток у нас постоянный. Напряжение у нас... Здесь я написал константа, перечеркну специально, чтобы запомнили. Напряжение не лимитировано. Начнем заряжать. Будем подавать 6 ампер на клеммы аккумуляторной батареи. Напряжение у нас сначала там будет, в зависимости от силы разряда аккумуляторной батареи, ну, примем там около 13 вольт, и будет расти. И будет расти, расти, расти до того времени, пока аккумуляторная батарея не начнет закипать. То есть напряжение не стабилизируется и не начнется электролиз. И вот когда начался электролиз, напряжение больше не растет. Смотрим на плотность. И вот когда плотность остается постоянной и больше не поднимается в течение 1-2 часов, батарея при этом обильно выделяет газы, то есть кипит, заряд считается законченным. Это самый простой заряд, который чаще всего давали еще в советских учебниках. Но на сегодняшний день им, как правило, никто не пользуется. Потому что нынешние зарядные устройства уже дают возможность заряжать аккумуляторные батареи более лояльными способами, а этот способ абсолютно не лояльный. Это довольно жестоковатый способ.
Плюс этого способа в том, что в принципе ничего сложного в нем нет. Поставили на зарядку и заряжаете. Минус этого способа: надо не прозевать вот это вот время, потому что нанесете вред аккумуляторной батарее. Лишнего тоже кипятить не надо. Час-два и хватит. Еще один минус: коэффициент заряда, коэффициент полезного действия будет 1,5, 1,6. То есть 50-60% тока, который вы подадите на аккумуляторную батарею, у вас используется нерационально. То есть он пойдет на электролиз и пойдет на нагрев металлорешеток пластин. Чтобы было понятно, если у вас батарея 60 ампер-часов, вы ее разрядили на 50%, значит вам надо зарядить 30 ампер-часов. Таким образом, если вы думаете, что вот у меня батарея на 30 ампер-часов разряжена, сейчас я 30 ампер-часов залью и я молодец, то нифига у вас не получится. Зальете вы туда 40-45 ампер-часов. Второй способ применяется довольно часто, особенно на некоторых зарядных устройствах этот алгоритм уже заложен. Вот он. Он состоит из двух этапов. Первый этап: току даете на клеммы 10-20% от емкости. То есть для 60 амперной аккумуляторной батареи это 3-6 ампер. Сейчас по этим амперам еще разберемся. Напряжение ограничиваете на 16 вольтах. Ну, понятное дело, когда только вы ее на зарядку подключите, то 16 вольт не будет. Будет там 13 вольт и будет напряжение расти. Дорастет до 16 вольт, дальше ограничено, дальше не растет. И вот когда напряжение дорастет до 16 вольт, соответственно, первый этап закончен. При этом по мере роста напряжения до 16 вольт будет падать вот этот вот ток. Ну, согласно закона Ома, соответственно. И ток этот будет падать практически до меньше, чем 0,5 ампер. Вот когда у нас ток упал ниже 0,5 ампер, а напряжение стабилизировалось на 16 вольтах, потому что оно ограничено, первый этап закончен, переходим ко второму. Теперь выбор тока на первом этапе. Можно выбрать 3 ампера, можно выбрать 6 ампер. По старым ГОСТам, которые достались еще от советской власти, это было 6 ампер для 60 амперной батареи. По новым ГОСТам 3 ампера. По новым ГОСТам правильнее. Почему? Если у вас батарея новая абсолютно, емкость еще не потеряла, можете ставить 6 ампер. Чем больше поставите ток, тем быстрее по времени зарядится батарея. Новая батарея возьмет и 6 ампер. Если батарея уже подгулявшая, то эти 6 ампер не будут учитывать ее износа, потому что по мере износа аккумуляторной батареи емкость ее падает. И там, допустим, от ваших 60 ампер-часов осталось там 40. Так вот, если на остаточную емкость 40 ампер-часов дадите 6 ампер, это будет многовато. Тогда ваша батарея может нормально и не зарядиться, потому что чем больше даете ампер, тем менее глубоко заряжается аккумуляторная батарея. И если дадите слишком много ампер, то возникнет так называемая фикция заряда. То есть самообман. Напряжение на клеммах будет уже нормальное, а плотность будет низкая, потому что при заряде всегда напряжение на клеммах аккумуляторной батареи обгоняет химическую реакцию. То есть напряжение растет быстрее, чем растет плотность. И чем больше даете ампер-часов, тем больше этот разрыв. Поэтому для подгулявших батарей, для не новых, лучше ставить 3 ампера, а можно даже немножко меньше. Чем меньше даете ампер, тем более глубокий заряд. Вот эти 3 ампера будут учитывать вам износ батареи. Поэтому на подгулявших батареях, на не новых, лучше давать току поменьше. И таким образом проходите первый этап. Прошли. Ток упал ниже 0,5 ампер. Устаканился, дальше не падает. На хороших батареях он может упасть еще меньше, до 0,3 ампер. Напряжение 16 вольт, на этом зарядка встала колом. Амперы не опускаются, вольты, соответственно, ограниченные не поднимаются. Может быть возникнет такая ситуация, что у вас амперы до 0,5 не упадут, а устаканятся, допустим, там на 1 или 2 амперах и ниже падать не захотят. Такое бывает. Если у вас возникла такая ситуация, это вам говорит о том, что у вас либо неправильные условия заряда, либо проблема с аккумуляторной батареей. Исправные аккумуляторные батареи обычно всегда, ну не обычно, всегда сбрасывают ток ниже 0,5 ампер.
Если он не сбрасывается, значит батарея либо неисправна, и нужно ее немножко подшаманить всяческими лечебными режимами, либо у вас слишком большая температура. Чем больше температура электролита, тем выше будет этот показатель. Если перегреете батарею, то вполне возможно этот ток до 0,5 не упадет. Поэтому не падает, лапаете батарею. Если нагрелась, отключаете, даете остыть. Остыло, опять подключаете, ток должен упасть ниже. Ну, допустим, у вас все хорошо. Переходите ко второму этапу. На втором этапе ограничения по напряжению нет. Отпускаете в свободный полет. Что значит это выражение? Если вы снимаете ограничение с напряжения, значит вы даете вашей аккумуляторной батарее команду на полный электролиз, то есть на закипание. Ток на этом режиме у вас не должен быть чем 20% от емкости, то есть для 60 амперной батареи не больше чем 3 ампера. Когда у вас закончился первый этап, напряжение дошло до 16 вольт, а амперы упали до 0,5, то после того, как вы снимете ограничение 16 вольт, напряжение немножко подрастет, согласно Ома немножко подрастет и сила тока. Но она ни в коем случае не должна быть больше 3 ампер. Как правило, она не поднимается больше 1,5-2 ампера. Тут опять же, чем больше сила тока поднимется, то есть чем больше станет ампер, тем сильнее будет кипеть ваша аккумуляторная батарея. Исправная аккумуляторная батарея на этом втором этапе очень сильно бурно не кипит. Поэтому переживать за то, что обобьются обмазки из пластин, не стоит. Там будет газовыделение, его будет видно, но оно не будет настолько интенсивное, чтобы категорически убить вашу аккумуляторную батарею. Поэтому ничего страшного в этом не будет. Но за током надо последить. Сняли ограничение с напряжения. Посмотрите, сколько на амперметре тока. Если ток скаканул сильно, значит проблемы с батареей. У нормальных батарей обычно сильно не подскакивает. Ну и все, на втором этапе 4 часа в таком режиме. Позаряжали, заряд окончен. Третий способ тоже довольно распространенный. Тоже состоит из двух этапов. На первом этапе силу тока ставите от 10% от емкости батареи, то есть для 60 это будет 3 ампера, то есть от 3 ампер до 15 ампер. То есть ампер может быть много. Напряжение при этом ограничивайте 14,4, 14,7 вольт. Напряжение ограниченное дальше не пойдет. Ток при этом ограничиваете на 15 амперах. То есть ток выше 15 амперов подняться не должен. У вас в этом случае два ограничения. По току не выше 15 ампер. По напряжению 14,4, 14,7 вольт. Не каждая зарядка это умеет делать. Но есть такие зарядки, которые умеют это делать. И лучше покупать, конечно, такие зарядки. Притом, если у вас батарея разряжена не полностью, а допустим на 30%, то при установке ее на заряд, при этом напряжении ограниченном, у вас скорее всего 15 ампер на амперметре не будет, а будет гораздо меньше. 15 ампер у вас будет, если батарея разряжена уже там до 10-20%. Тогда она действительно может взять и 15 ампер. Поэтому пугаться 15 амперам не надо. В этом случае не все так страшно. Когда батарея принимает ток в состоянии разряда, опять же исправная батарея, то до заряда 70% она свободно может брать без потерь, без большого электролиза и 15 ампер. А вот уже после 70% заряда амперы обязательно должны упасть, потому что 15 ампер она уже не возьмет, она уже закипит. Опять же, ваше зарядное устройство должно обеспечивать автоматический сброс силы тока вплоть до нуля. Таким образом, заряжайте вашу аккумуляторную батарею этим постоянным напряжением до того времени, пока ток опять же не упадет ниже 0,5 ампер. Опять же, на исправных батареях он обязательно упадет. Если батарея не исправна, то будет все то же, что я рассказывал здесь. Перегрели батарею, не падает ток, дайте ей охладиться. Если он вообще не падает, значит батарея неисправна. Таким образом, заряжаете первый этап. Вот у вас так получилось. Напряжение 14,7, амперы стали меньше, чем пол ампера. И дальше не опускаются. Переходим ко второму этапу.
Поднимаем напряжение до 16 вольт. Что такое напряжение 16 вольт для кальциевых батарей? Это напряжение, при котором кальциевая батарея начнет только закипать. То есть это не напряжение закипания и не напряжение кипения. Это напряжение границы, когда аккумуляторная батарея начинает бурный электролиз. Притом это зависит, граница, от степени износа аккумуляторной батареи, потому что по мере износа это напряжение становится ниже. И зависит от чистоты электролита, который залит в батарею, и от чистоты свинца, из которых сделаны пластины батареи. Потому что некоторые батареи кальций-кальций уже при 16 вольт начинают кипеть бурно. Некоторые батареи начинают кипеть еще при 15 и 7 вольтах уже бурно. А некоторые батареи категорически не хотят кипеть при 16 и 2 вольтах. То есть тут надо смотреть конкретно по качеству изготовления батареи. Чего туда набодяжили. И лично для своей батареи надо определиться, где она начинает кипеть. И на такое напряжение устанавливать второй этап. То есть для всех батарей надо это напряжение выбирать индивидуально. Нету такого, чтобы вот для всех батарей 16 вольт и все. Вот только так и никак по-другому. Индивидуально для каждой батареи в зависимости того, насколько хорошо ее сделал производитель. Чистые материалы применил, нечистые, электролит чистый, нечистый. Есть добавки, нету добавок, все кипят по-разному. Но при классическом случае, если все хорошо, то 16 вольт это еще не напряжение кипения. Потому что там на ютубах, в интернетах плач стоит, нельзя заряжать батарею до 16 вольт, она закипит, обмазка обобьется, емкость упадет, токи упадут, полный апокалипсис. Так вот, 16 вольт это граница начала кипения. Классическая кальциевая батарея, которая сделана качественно, при 16 вольтах только начнет кипеть, то есть обильного газовыделения вы не увидите. Обильное, конечно, тоже понятие растяжимое, но как вода в чайнике, она точно кипеть не будет. Ниже 16 вольтов она будет там потихонечку пузыриться. Выше 16,2, 16,5 вольт батарея уже может закипать конкретно. Вот выше 16,2, 16,5 вольт уже батареи действительно заряжать не надо. Что касается вот этого вот кипения при 16 и ниже. Тут надо вам уяснить, что электролиз в батареях, то есть кипение батарей, начинается еще при напряжении гораздо ниже, чем 13 вольт. То есть вы поставили свою батарею на зарядку 14,4 вольта, она все равно будет кипеть, она все равно будет выделять газы. Вы поставили батарею на заряд 13 вольт, она все равно будет кипеть, будет выделять газы, электролиз все равно будет идти. Но чем ниже вольты, тем ниже этот электролиз. Для буферных батарей напряжение заряда 13,6, 13,8 вольт. Почему оно такое? Потому что при этом напряжении очень щадящее выделение газов. То есть электролиз протекает более-менее с низкой скоростью. При напряжении 14,4 вольта, это то напряжение, которое стоит на генераторе автомобиля, электролиз идет уже полным ходом, то есть батарейка ваша кипит, теряет воду. Если бы это была простая сурмянистая батарея, у нее тоже это была бы граница кипения. Выше 14,14 вольт и сурмянистая батарея закипит, как вода в чайнике. Но так как кальциевые батареи выдерживают до кипения более высокие напряжения, то это позволяет поднять напряжение заряда немножко выше, чем для сурмянистых батарей. Кальциевая батарея, классическая, из хорошего кальция, хорошо сделанная, закипает при 16,2, 16,5 вольт. Выше этого напряжения уже давать не надо, потому что бесполезно. Напряжение подниматься не будет, только будет увеличиваться электролиз. То есть будет больше выделяться пузырьков газа. А вот при 16 вольтах такого сильного кипения, при котором могут отбиться обмазки пластин, нет. Так вот, когда заканчивается первый этап, напряжение у нас было ограниченное. Ток у нас упал ниже 0,5 ампер, переходим ко второму этапу.
Напряжение поднимаем до 16 вольт. Почему так делаем, только что объяснил. Ток сам поднимется, потому что закон Ома действует, до какой-то величины. Был 0,5, подняли напряжение, обязательно поднимется ток. Обычно, опять же, не поднимается выше 2 ампер на исправных батареях. И в таком режиме еще заряжаете 1-2 часа. При этом бурного кипения у вас не будет, потому что всего-навсего 16 вольт. При 16 вольт бурного кипения еще нету. Есть интенсивное кипение, но бурного кипения еще нету. Обмазки не обобьете. 2 часа продержали, дозарядили свою батарею. И на этом все. Этот способ очень похож на первый способ, но с некоторыми вариациями, и он более щадящий. А теперь расскажу я вам, как заряжаю я по своему опыту.